Приветствую всех. Вот сразу хочу показать, как выглядит змея в готовом виде. Вот. Вот так. В этом видео покажу, как сделать такую утяжку, вышивку. Ну, в общем, чтобы получилась вот такая вот игрушка. Перечень ниточек необходимых, пряжи я, в принципе, делала в начале в обзоре, и потом еще напишу в конце, когда игрушка полностью будет готова. Можете использовать ваши цвета, любые другие, какие у вас есть. То есть это уже дело вкуса, кому что больше нравится, вот, кому что подходит. Приступаем. Вот здесь вот этот шов я пока не сшиваю, для того, чтобы при необходимости либо добавить холофайбера сюда, либо наоборот убрать. Вот. То есть сейчас заправляю ниточку, возьму вот эту ирис 934 цвет, темно-серый. Вот, и буду делать утяжку, ноздри и глаза. Так, глаза будут расположены вот здесь. То есть это получается ряд у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Между 12 и 13 рядом. То есть я, в принципе, всегда говорю, что утяжка — это такой творческий процесс. Вот. То есть смотрите, как расположение глаз, там, ноздрей, как больше кому нравится. Итак, ниточку узелком закрепила. И сюда за 2 столбика вывожу напротив сюда, чтобы равномерно было. То есть и так будет получаться. И теперь несколько раз вот напротив этого ряда через 2 столбика и обратно выводим начало, где самый первый раз. Я ниточку взяла специально, чтобы ее пока не было видно, чтобы потом сделать вышивку глаз. Вот так удерживаем и еще раз. Вот так. Так выглядит. Теперь сразу сюда выведу. Вот так получается.
Так, и вывожу, чтобы ноздри сделать. Так, ноздри будут вот здесь. Я сделаю такую тяжку, чтобы мордочка была вот такая. Сюда, и ноздри будут вот здесь располагаться по диагонали. Вот здесь. То есть я обычно ряды, вот это все не называю, потому что это может и отличаться плотность вязания. Также у каждого творческого человека свое видение. Вот. Сейчас выведу сюда. Так, ноздри будут по диагонали. Вот так. И здесь еще губу вот эту нужно выделить, утянуть, поэтому сейчас буду делать вот так вот. Так. Вот так. Так будет губа выглядеть. И ноздри. Вот, все ровненько, чтобы было. Вот так. И вот так. Потом это еще все черной ниточкой наведем. Так. И еще раз вот сюда вниз. Так. Пока не очень хорошо видно, потому что ниточка светлая. Так. И вот сюда через ноздри еще дальше сделаю утяжку неба. Так. Так. И так дальше. Так. И здесь можно через глаза сделать. Так.
Вот так. Снова сюда через глаз. Вот так. И на другую сторону переходим. Сюда. И сюда. Главное, чтобы все было равномерно. Так. Сюда. И через ноздрю. Так. Еще раз. То есть задача утянуть небо. Вот так вот. Здесь будет вышивка губы. Так будет идти. А теперь закрепляем и обрезаем ниточку. Вот получается на данный момент. Теперь возьму вот эту ниточку, это мин 448C, как мы вязали нижнюю челюсть. Заправила ниточку. И теперь будем вышивать вот здесь губу. Так, морда, чтобы была более плоская, нужно сделать. Да, перед тем, как будем вышивать губу, сначала зашиваю вот этот шов. И затем сразу буду вышивать губу. Так. Сюда. И теперь за каждую петелечку зашиваем.
И таким методом зашиваем полностью весь вот этот шовчик. Вот остались несколько петелечек буквально. Вот так получается. Вот последний стежок. Закрепляю ниточку, чтобы шов хорошо держался. И узелочек прячу сейчас вовнутрь и вывожу. Вот прячу сюда и вывожу на расстоянии 1, 2, ну где-то 3 столбика. Так, узелок спрятали. И теперь буду делать вышивку губы. Действия тут повторяются. Поэтому сейчас несколько стежочков покажу. Так. 1 получается. 2. 3 и 4. 4 стежочка это подряд. Рядом будет как вышивка гладью. И потом где-то 1 стежочек пропускаем между ними расстояние, чтобы у нас получалось вот так вот. Сейчас я немного сделаю вышивку и будет понятно. Снова 1. 2. 3. Сейчас это сюда чуть-чуть поближе. 3, 4. И снова где-то через 1 стежок. И вот так вот вышиваем вот эту всю губу аж до сюда. Я покажу, как будет уже в готовом виде выглядеть. Вот так получается. Сейчас осталось мне последняя. Здесь вот
Последние стежки. Один. Два. Три. Четыре. Вот так. Теперь вот эту ниточку я закрепляю. Вот. И этой же ниточкой, или если закончилась, можно сделать отдельно другой. Выделю и вот здесь тоже губу. Вот так вот здесь просто насквозь. Вот так вот такую утяжечку, чтобы губа была более плоская. Маленькими стежками незаметными. Возле края. Где-то по 2 рядочка. Вот, ни с этой стороны не видно стежков, ни с этой, но губа будет более плоская. Вот, и вот так вот делаю по кругу. Дойду вот сюда, закреплю ниточку и спрячу ее. Вот так получается. Теперь снова заправляю ту же ниточку, вот эту, и просто стежками сейчас выделю животик. Ниточку я взяла подлиннее и заправила ее так, чтобы вышивать в 2 нити. Так, теперь вот сюда прячу узелочек и вывожу иголочку вот здесь прямо, вот здесь на пересечении зеленой и бежевой ниточки. Так, узелок спрятала. И теперь просто вот такими поперечными стежками они в хаотичном порядке, я их буду делать. Вот, просто для того, чтобы выделить животик. Так, теперь следующий. Можно их даже делать вот в каждом ряду, как раз полосочками. Но даже, я думаю, будет интереснее получаться, если это будет в таком хаотичном порядке все-таки. И ширину уже варьируется ширина, там тут вот часть пошире, где голова. Так, и равномерно подтягиваю.
Вот, ну, а здесь все будет уже, уже, уже. Сейчас еще парочку сделаем. Где-то можно делать потолще, где-то потоньше. Еще вот здесь широко получилось. Сделаю еще здесь одну полосочку. Вот так. И здесь сейчас сделаю вот так. Иголочку уже вывожу вот сюда. Ну, в общем, где-то на расстоянии миллиметра. И хаотично. Где-то может шире, где-то уже. Это уже такой творческий процесс. Вот так вот. И проходим по всей длине. Вот хочу показать, как получается в процессе. Вот так выглядит. Буду продолжать. Я сделала вышивку животиком. Так получается. И сейчас будем продолжать вышивку вот здесь по спинке делать. Понадобится или черная ниточка этамин, или ирис. Я возьму этамин, черную ниточку, заправляю в иголку. Спинку я буду вышивать в одну ниточку уже, ромбики по спинке. То есть необходимо сейчас будет вышить полосочки, вот такие, и от них будут идти потом ромбики. Итак, первые полосочки будут широкие, и потом к хвосту будет все уже и уже. Расстояние будет 1, 2, 3, где-то 4, сначала 5 рядов, и потом на глаз будет сужаться расстояние и ширина полосочек. Так, 1, 2, 3, 4, 5 между пятым и шестым рядом вывожу. Снова 1, 2, 3, 4, 5 между пятым и шестым. Вот сюда. Вот такие поперечные полосочки. И делаю их до хвоста. 1, 2, 3, 4, 5.
Вот так. Где-то с третьей части хвоста, вот отсюда, я уже начинаю делать вот по 4 ряда между полосочками и где-то по 3-4 столбика ширину полосочки. Вот тут широкая идет, тут уже поуже. И теперь еще вот где более тонкий становится хвостик, я уже делаю по 3 ряда между полосочками. Итак, полосочки вышила. Теперь нам необходимо сделать ромбики. Для этого нам сейчас нужно будет делать полосочки отсюда и отсюда на центр. Так, спрятали узелочек. И теперь на центр между вот этими двумя полосочками. Вот так сюда. Вот так. И вот так вот сюда. Вот так. И вот так. И точно так с этой стороны. Нужно вот на центре втягиваем. Теперь вот так. И вот сюда. Вот так. И вот так. И постепенно тут возвращаем сюда. И постепенно делаем вот такие узоры. Вот так. И вот так. И сразу можно сюда на центр выводим. Вот так. Сейчас центр. Вот тут. Вот так. И вот тут лучше сюда. Вот так. И вот так. И возвращаемся снова сюда. И вот таким образом. И вот таким образом сейчас нужно будет пройтись по всей спинке и сделать вот такие ромбики. Вот такие ромбики получаются. Если слишком близко вот эта вот полосочка получается возле животика, то есть тут на центр,
А здесь выводим вот так. То есть не обязательно вот сюда в самый конец полосочки выводить. Главное, чтобы вот это вот было остреньким. Вот здесь ромбик вот этот. Вот так. Где получается, выводим в конец. Где нет, то выводим так. Так вот. То есть не обязательно, чтобы все было симметрично. Вот. Вот и так делаем вышивку до кончика хвоста. Вот так получается. Такой узор сверху. И теперь я возьму 934 цвет ирис темно-серый и в 2 ниточки повторю полосочки. Покажу, как будет выглядеть в готовом виде. Итак, вот я повторила узор полосочки и делала снизу и сверху от каждой полосочки. Так получается. На голове здесь тоже будет вышивка. Это я сделаю потом в готовом виде. Вот так. Так, тело змеи, можно сказать, уже закончили. И в следующем видео будем продолжать. Благодарю всех за просмотр и до встречи.